Санаторий Серегово, который с 1 декабря остался без собственной столовой, обеспечивает пациентов полноценными завтраками, обедами и ужинами. На днях в социальных сетях один из постояльцев раскритиковал действующую временную схему питания. Еду привозят в Серегово сейчас из Сыктывкара, и это, по мнению пациента, недопустимо. Но так ли это на самом деле, выясняла Евгения Кладкевич. Серегово – старейшая комис-здравница. Здесь минеральными ваннами лечат заболевания опорно-двигательного аппарата, органов дыхания и нервной системы. Но недавно по причине аварийности из эксплуатации вышло здание столовой. Оно находится в километре от жилых корпусов. Последние годы серьезного ремонта в строении не проводили. В итоге кровля, стены и фасад дали трещины. В ходе акта обследования стало понятно – даже простое нахождение в столовой опасно. Поставщик услуг питания, что работал на тот момент в здании, от капитального ремонта и дальнейшей работы там отказался. Мы находимся в здании старой столовой. Последний день работы ее был 30 ноября. Это горячий цех. И, как вы видите, стойки с посудой, подносы, которые использовались для приготовления пищи, еще не убраны. На первый взгляд здесь можно работать, все выглядит как будто бы прилично, но несколько шагов вперед. И мы попадаем в зал, где пациенты принимали пищу. И становится понятно, что здание давно требует капитального ремонта, облупившиеся стены и потолок. Сергей Игоревич, скажите, вот с вашей стороны предпринимались ли какие-то попытки для того, чтобы спасти здание, чтобы оно не пришло в такое состояние? Поставщик при окончании своих услуг демонтировал то имущество, которое принадлежало ему. В свою очередь, что предпринималось для продолжения жизни этого здания? Здесь была восстановлена канализация. Здесь после нескольких прорывов было заменено все на полипропилен, то есть это были трубы перепаяны. Была восстановлена канализация. Значит, фасад здания были несколько раз обновлены, кровля была. Буквально позапрошлом году была восстановлена практически вся. За неимением подходящего помещения для готовки руководство санатория решило организовать для пациентов доставку готового питания из Сыктывкара. Месячный контракт подписан с одной из столичных столовых. Залы для приема пищи обустроили в одном из корпусов. В 2 палатах вместо кровати впредь столы и микроволновые печи для разогрева еды. К слову, питание в санатории 6-разовое. Меню каждый день. Новое, с учетом медицинских показаний для некоторых пациентов. Все требования столичная столовая исполняет. Еду в термосах и контейнерах привозят в здравницу каждый день. Когда мы приехали, у нас питание было в столовой, но сперва было, то есть это все случилось с 1 декабря, сперва была такая нехорошая обстановка, толкучка и все прочее. Как бы нас директор собирал собрание, предупредил, что надо потерпеть. Мы терпели, но как бы ничего не улучшалось, но сейчас как бы стало лучше намного. Собственно, на месте, конечно, лучше питаться, чем ездить куда-то. Но некоторым, видите, хорошо, что пешком ходишь, что как ради прогулки. Просто там люди привыкли уже, а мы как приехали в это, вроде нормально все, вроде горячее все. Ну, нормальное питание без проблем. Рядом с залами приема пищи для удобства появились кулеры с водой, урны, куда можно выбросить пустые контейнеры и, конечно, помещения с рукомойниками. По соседству небольшая палата, где полным ходом обустраивают и раковины для мойки посуды. Ведь до конца недели санаторий планирует полностью отказаться от пластиковых контейнеров и перейти на привычную керамическую посуду. Кроме того, на территории Серегово есть здание, которое и по площади, и по функционалу отлично подходит для обустройства в нем полноценной столовой. Со временем здание попало в программу приватизации, его выкупила частная компания. Сейчас директор санатория пытается договориться с новым хозяином. Если общий язык найти так и не получится, у руководства есть план «Б». Сейчас рассматривается такая возможность, выделить площади. У нас в структуре котельной есть большой зал, у меня есть ряд помещений общей площадью до 100 метров, где можно расположить полностью производственный процесс. То есть там можно сделать и холодный цех, и горячий цех, рыбный, хлебный. То есть есть возможность, но они требуют ремонта. Переориентация на это здание позволит нам уйти от автобусов. Все знают, основная проблема – это доставка пациентов до столовой. То есть это около километра, скажем, там без каких-то метров, да, то есть это 4 раза в день ездили автобусы, то есть это затраты на содержание автомобиля, автопарка, это зарплата водителей, то есть и определенные неудобства с доставкой пациентов.
Сейчас доставка готовой еды идет без сбоев. Вкусом и качеством готовых блюд большинство пациентов довольно. Контракт с Сыктывкарской столовой по доставке еды, сообщает директор, в ближайшее время будет продлен как минимум на год. За это время руководство постарается найти помещение и необходимые средства для оказания услуг питания уже на месте. Евгения Кладкевич, Олег Костромин, телеканал Юрган, Книшпаговский район.